Всем привет! Вы на канале Яна Кляйн. Ты знаешь, где мы находимся сейчас? Я не знаю. Мы сейчас находимся в Deutsche Museum, в немецком музее. Да, хотя так, потом была Пеппа. Как Пеппа, да, почти была в музее. Вот мы тоже в музее. И вот возле нас огромный грибной винт. Чуть меньше, чем на метр, он меньше, чем винт на Титанике. Что ты хотела посмотреть? Я хочу рисовать. Не, здесь рисовать дядя рисует граффити. Пошли посмотрим. Яна очень хотела посмотреть на подводные лодки. Так и дядя рисует. Это очень музей. Очередь в музей. Я. Мы стояли такую большую очередь. Erwachsene mit Kindern mit 15 Jahren. Das ist so. Wir haben jetzt Вот дядя. У меня есть 2 билета. И один бесплатно. Куда мы пойдем сегодня? Смотри, есть океанография, есть навигация, есть шахты, окружающая среда, нано-биотехнологии, так, самолетики. Ты что хочешь посмотреть? Кораблики? Вот, дайте. Вот такое? На шахты? Да. Идем вот здесь, папа, а потом Ну, пошли в здесь. шахты. О, можно сюда, пошли в кораблики. Вот, смотри, в трюмах там чайник стоит какой-то. Да, они здесь готовят еду. Пер- Готовят чай. Чай готовят Боже, мы пираты как в здесь. них плавали. Смотри, ты знаешь, чем этот бочонок? Это бочонок, который нести хлеб. Не, здесь ром, наверное. Смотри, какое дерево. А вон сапоги, смотрите, какие. Там ничего нет. А может есть? Нет, есть там что-то? Нет, стой. Весло не надо забирать. А забегать туда нельзя. Самое интересное в этом музее, можно все трогать. Можно не катать якорь. Достать якорь? Не, он приклеен. рестораны, театр.
как в разрезе выглядит. А вон там, смотрите, зал с какими-то конструкциями. Ян, пошли конструкции смотри. Не, Яна интересует корабли. Какой винт, да? Сейчас нас соберет, смотрите, музей. Да вон там справа что-то было классное очень. Смотри, это электростанция. Это Нина. Смотри, Ян. Не работает. Вон, смотри, лампочку можно подключать. Я работаю на газу. Папа, давай я. Руки же сильнее. Непонятно, что это такое. Сопротивление. Здесь можно физику учить вот таким образом. Все, что мы не досмотрели осенью в Зальцбурге или где-то касательно мельниц. Видишь, вода упрощает лопасти, а там вон мельница. А как вы думаете, сколько лет этому дереву? Миллион. Ну, да. Славик, а что это? Ну, что это такое? Какие-то тиски, здесь что-то выпиливается. Ну, вся вот эта конструкция, вот возле которой стоит Яна, это что? Вернее так, это составная часть чего? Какой-то токарский станок. Не знаю. Это какая-то отопительная машина. Паровая. Отопительная машина, нам домой такая не нужна. Вместо лестницы, Славик. Женщина среда.
это течение. Вот эти синие стрелочки это холодные течения, а красные это теплые течения. Ух ты, там открывается вид шахты соляной. Это вот там, где мы были, Зальцбург. Вон, ты видела разного цвета соль? Видела? Кино про шахтеров. Смотри, как погрузка угля, всяких нефтепродуктов. Мы каким-то чудом попали в лодки все-таки. Видишь, как происходит иногда? Приборы работают. Корабль будет. Давай полный вперед. Полный вперед. Вон, видишь, поплыл корабль? Это повороты, да? А это что, как ты А думаешь? вот и подводные лодки. Это какой-то круг со штанами. Чего это кнопка? Не работает. А ты видел там еще вот куда-то можно зайти налево? Славик, Да. что там? Вот подводная лодка, да. Победа. Мы добрались до нее. Да. Ну что, идем дальше, да? Славик, ты знаешь, что дорога в подводные лодки это примерно как наш путь в собор Святого Петра в Женеве. Смотри, вон, настоящая подводная лодка. Видишь? Вон, там люди спят. Вот, смотри, Ян, вот она. Вот она на модельке, вот. Ю-1. Модель первой немецкой подводной лодки. С пушками видела? Где? Вот, иди сюда. Вот, смотри. Вот. Где? Вон, видишь, пушки большие. Вот еще вот. Вот, смотри, еще с самолетиком. Ян, смотри, самолетик здесь. Ты видишь самолетик наверху? Вон лодки еще моторные. Да, обалденные. И самолетик. Вот еще. Что это такое, ты знаешь? Костюм. У кого костюм? А ты видел, Славик, фильм «Подводный ныряльщик»? По-моему, да. Это водолазный костюм. Да. Вот, смотри, какой обалденный. Прикольный. А смотреть только сюда или вот в эти две дырочки еще. Проблема в том, что вот эта штука, она же тяжеленная, не все могли его носить.
А вон какие-то вообще ракеты. Торпеды. Торпеды. Ого. Какие они страшные. Это вот это, которое в фильмах вот так вот. Да, и потом взрываются. Пошли. Смотри, вон еще какой навоз. Вот, видишь? Давай заглянем. Вот еще. Это все та же, наверное, большая. Угу, да-да-да. А вот гальюн, унитаз. Вон унитаз. Вон. Видно тень? Нет. Видишь? Не точно. Натуся? Что такое Натуся? Это Натута. Конструктор? Это Натута. На кухня? Да. Нет. Спать, да, здесь. Здесь, наверное, капитан спал. Да, сильно навороченная. Слушай, но она же по большому счету очень маленькая, как они в ней жили. Вот так? А это что, действительно вот то, что пробито было? Да. Броня. Никелированная броня, никелированная сталь. Это не усиленно, это 5-килограммовый, 5,85 килограмм снаряд. Здесь тут упала вот. А вот смотри, с этим самым, прямо со снарядом застрял. 5,85 как раз снаряд. А вон тут только побивало снаружи немножко. Эти снаряды. Сердцевина. Броня. Вот я вижу одну. Папа, я вижу одну. Мгм. А вот Всё. я вижу птицу. Ой, у меня здесь еще одна акула, Ян. Иди сюда, смотри. Нет, это кальмар гигантский, Яна. Дайте маме посмотреть. Ты что? Катарина. Ну, какая-то каюта здесь совсем маленькая, я бы не хотела в круиз такой отправиться. Закрыто. Вот это уже побольше, с душевой кабиной и туалетом. Давай смотри. А вон чемодан, смотрите, какой чемодан-шкаф. Ян, смотри, чемодан старинный. С вешалками. Это первый класс. Ну, не знаю, в «Титанике» там у них были целые комнаты. Ой, смотри, здесь даже торчины как кораблей. Как будто плывешь, можешь посидеть. О. Деревом пахнет. Мы как будто на корабле плывем, да, Яна? Там даже чайки слышно, как кричат. Да. Штурвал.
называется винт в Гамбургском порту.